Дорогой, я дома, а ты где? Стой. Привет. Там небольшой сюрприз. Закрывай глаза, не подсматривай. Так, отлично. Стой, я проведу. Так. И открывай. Дорогая, береги руки. Трать все освободившееся время на меня и детей. А машинка будет мыть посуду вместо тебя. Как здорово. Да. Какая красота. Да. Давай скорее открывать подарок. Хорошо. Так, и это таблеточка для того, чтобы машинка лучше, чтобы у нее голова не болела. Так, открывай. Нет. Чего? Эти таблетки не надо распечатывать. Это же новое средство от Amway Home Dish Drops. Позволяет не пачкать руки. Если мы будем бросать таблеточку в упаковке, то машинке понадобится хирургическое вмешательство, а не таблеточки. Понимаешь или нет? Милый, дай мне таблетку. Я, чтобы ты не волновался, объясню тебе все так, как мне объяснили мои партнеры во время демонстрации. Для этого мне нужен стакан с водой. Давай мне стакан с водой. Так, стакан с водой. Да, еще, наверное, ложку захвати, чтобы я могла размешать. Тогда получится эффектней. Так, смотри, берем таблетку и бросаем ее в банку, не снимая упаковки. Закрывай глаза. Ну, открывай глаза. Оп, так. Смотри, обертка сразу же начала растворяться. Ну-ка. Вот, видишь, ничего нету. Да. Правда, отличная идея. Отличная идея для продукта и правда работает, смотри. Видишь, как замечательно. Ты берешь таблетку, кладешь ее в посудомоечную машину, не снимая обертки, и ты не пачкаешь руки. При этом это средство прекрасно растворяется само. Поэтому оно вымывается с посуды, и потом не надо повторно все ополаскивать. Отлично. Дорогая, давай теперь приготовим ужин, чтобы нагрузить нашу помощницу достаточным количеством посуды. Давай.